Всем добрый, солнечный день. И мы снова рады приветствовать вас на канале Бизнес Премиум элитной недвижимости в Севастополе. Черное море знает наши секреты. Белое солнце, скучая, помашет ветром. Мы можем сжечь все мосты на этой планете. Останутся только воспоминания и пепел. Волны о скалы, губы кусали. Мы хотели улететь далеко стаей, высоко подняться в небо, словно мы птицы, и упасть камнем вниз, а воду разбиться. Продажа шестикомнатного, эксклюзивного, трехуровневого пентхауса в городе Севастополе общей площадью 190 метров квадратных, который расположен в самом престижном районе города Севастополя у Парка Победы. Первый уровень включает в себя просторный холл, являющийся центральной частью данного пентхауса. Просторная гардеробная для ваших изысканных вещей не оставит равнодушным вашу вторую половинку. Просторная гостиная с действующим камином соберет вашу семью вместе за просмотрами интересных кинофильмов. Все межкомнатные двери – итальянский специальный заказ, обклеенные шпоном зебрана и выполненные с графитовым каленым стеклом. Полностью укомплектованная кухня со всей необходимой кухонной техникой, да еще и с просто обалденнейшим панорамным окном. На первом этаже расположен полностью укомплектованный санузел в современной дизайнерской стилистике. Закругленная лестница выполнена из двух видов натурального камня – мрамор и оникс, что задает престижность и особый уют. Второй уровень – это зона отдыха и уединения, включая одну из спален с собственным выходом на небольшую террасу. Детская комната на втором уровне будет самым комфортным местом для вашего ребенка. Здесь уютно и живут дети. Гардеробная прачечная, еще один санузел и лестница, ведущая в сауну. В отделке санузлов использован медовый оникс, который создает особую роскошь и уют. Есть джакузи, а мебель от бренда Villeroy & Bosch создает особый престиж. Ух! А уединиться вы сможете на третьем уровне в своей собственной сауне. Что делает этот пентхаус поистине уникальным? Это комната-терраса площадью 40 метров квадратных и высотой потолков 5,6. Эта терраса оснащена автоматическими форточками на пультах, а также огромными широченными рольставнями. А еще здесь есть зона барбекю и полностью укомплектованная кухня импортной техникой SMAC. Это уникальнейшая терраса, где вы можете потусить со своими друзьями, с семьей, посмотреть огромный просто телек. Вид отсюда открывается просто великолепнейший. Парк Победы, на горизонте моря, еще и с двух сторон, и свежий воздух. И нажатием одной кнопки вы превращаете эту террасу в крытую комнату. Ну что, а теперь серьезно. Хочу сказать, что, честно признаться, вот сегодня произошло, как обычно, чудо. И заключается оно в том, что любой объект раскрывается со временем пребывания в нем. Сегодня мы пробыли здесь парочку часов, и этот пентхаус реально попал мне в сердечко. А особенно вот эта его уникальная терраса. Находится этот пентхаус в, я считаю, одной из лучших локаций города, в непосредственной близости к Парку Победы, к хорошему упакованному пляжу, хорошей инфраструктуре, рядышком огромное множество кофеен, ресторанов. Даже я, как не севастополец, это знаю, потому что являюсь очень частым гостем в Парке Победы. Я там катаюсь на серфе, и вы все об этом знаете. Более того,
Я недавно с супругой где-то неделю провел, как раз-таки был большой такой прогноз в Севастополе в Акваделюксе. И я могу сказать, что как человек, побывавший практически во всех спа в Крыму, это один из лучших спа в Крыму вот на 100%. Еще бы сказал и о социальной тематике. Это густонаселенный район, здесь много школ, садиков, поликлиники. Ну и важный момент, куда же мы без автомобилей? Прям с окон этой террасы открывается вид на ваши 2 парковочных места на круглосуточно охраняемой парковке. Кому понравился этот пентхаус, обращайтесь в наше агентство недвижимости. Телефончик сейчас будет указан на экране. Также мы выставляем этот объект на нашем красивейшем сайте, поэтому кому не хватило информации в этом обзоре, вы можете почерпнуть ее, обратившись на наш красивейший сайт. Там будут указаны абсолютно все его технические характеристики. Также обязательно, кто еще не подписан, подписывайтесь на наш телеграм-канал. Ссылочка будет указана в описании под данным обзором или в закрепленном комментарии. Кто смотрит наши обзоры с телевизора, наведите экран своего смартфона на QR-код, указанный на экране. Ну что, мы с Игорем постарались вам сделать короткий, юмористический, информативный обзор. Надеюсь, он вам понравился. Как обычно, мы вас обнимаем и говорим вам до встречи на следующей. Ты скажи, недели. Да ты все сказал, Да я скажи, хотел про цены. скажи недели. До встречи на следующей неделе. Да. Про что хотел сказать? Я считаю, что такой уникальный объект сейчас выходит в рынок просто по великолепнейшей цене. Ну, практически для него это смешные деньги. Но чтобы оценить этот объект, его нужно обязательно посетить, с ним нужно обязательно повзаимодействовать, посмотреть на эту террасу, подняться по этой великолепной лестнице, погулять по этому району. Только прямое взаимодействие с недвижимостью дает вот это понимание ее энергии, ее духа. Поэтому мы ждем вас на просмотре. Холод наших мыслей мы затушим, как огонь. Опадут все листья, не сожмет ладонь. Осень заберет тепло, а до следующем году ветром теплым, будто с моря, кто-то скажет: я тебя люблю.